Такие методы лечения для того, чтобы было место во рту, вырывать коренные зубы. Удалять это... лестничку. Да, по чуть-чуть, по чуть-чуть мы как бы расширяли это место. Мы остались со своими зубами, она не будет знать проблему. Дочке была такая проблема. Стали выпадать молочные зубы, вылезать коренные, а им просто не было места во рту. И они все вот как-то вот под углом становились криво, не хватало места. Как бы Нам предлагали. Такие методы лечения, для того, чтобы было место во рту, вырывать коренные зубы. Удалять лестничку. Это... Да, и мы вот обратились в стоматологию Happy Dent. Нам предложили план лечения, который состоял из пластин на верхнюю челюсть, на нижнюю, для расширения и для того, чтобы зубкам уже коренным было место... Было место, куда появляться, вылазить куда. Да. Носили пластины, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Мы как бы расширяли это место. Мы остались со своими зубами. Пластины мы носили где-то чуть больше года. Их нужно было, там нам врач рассказывал, как их крутить. Год мы их... и шесть месяцев. Да. Поначалу было сложно с пластинами, было тяжело кушать. Постоянно дочка тянула слюну, шепелявила. Но это мы преодолели, она у меня умничка это было нелегко и вот постепенно-постепенно ей было легче кушать и она уже стала нормально с пластинами разговаривать а наступным этапом что было после диаблоки? после того как да, расширили нам появилось место для зубок коренных, они стояли все естественным образом а для того, чтобы они уже так ровненько красиво у нас стояли, нам врач предложил брекеты, брекет систему. И брекеты нам выровняли зубки идеально. Тяжело, конечно, в брекетах было уже, когда вот эти вот резинки пришлось одевать. То есть первые разы мы вообще где-то час, наверное, больше часа одевали, мы все мокрые были <laughs> с дочкой. Ну потом она буквально там 3-4 дня, и она освоилась, сама одевала, и это уже ну, не стало такой проблемой. Мы ходили где-то раз в месяц на консультацию, на коррекцию. А на ликувание брекет-системы как долго тревало? Брекеты мы где-то около 7 месяцев проносили. Анастасия, а для тебя что было на вашем ликувании? корекція. Корекція, так. Кілька днів після корекції так. було дискомфортно, так? Так, дуже дискомфортно. А задоволені отриманим результатом? Так. Добрається? Друзі помітили? Так. Цікаво цього дня. Добре. Ми результатом дуже довольні. Спеціалісти не дуже довольні, що потрапили Сюда метод тут технологии ну, я очень довольна, что ну, такое есть сейчас. Да, есть такие специалисты, которые могут решить такую проблему, потому что если бы вас не было, я, ну, я не знаю, что мы делали. Это уже зубы нам ну, на всю жизнь Она не будет знать проблем. Да.